Всем привет, ребята, с вами Дима. В общем, под количеством комментариев, там очень много комментариев написала, заснять Туучикина. Мы сегодня будем с Андреем, но, к сожалению, без Яросыла, будем искать Туучикина. Кстати, я знаю, как поставить Чикина. Да, но мы сегодня не будем Чикина ставить, а будем искать миф Туучикин. Сейчас покажу, где здесь скриншот был. Сейчас покажу. Иди сюда, Андрей. Сейчас. Ты специально выбрал такой скин Туучикина, чтобы он призвался, понял? Жалко, что не ты. Да пофиг. Так, иди сюда, говорю. Вот, где-то здесь он заспаунился, этот Туучикин. Вот здесь он был. Вот в этом вот этом месте. Ты слышишь меня, понял? Да, слышу. О, молодец, ты почти его поставил. Но мы сегодня не планируем ставить его. Да ладно, сейчас последнего попробую поставить. Но это не получится. Все, давай. Нам нужно просто ходить. Ну, до тех пор, пока он не появится. О, мясная курица там была. Кстати, мне мясная курица очень нравится. Она очень прикольная. Кстати, есть такая вещь, если в полночь зайти в Чикенган и присоединиться в этот сервер и пойти в этот угол, то он здесь появится. В смысле? Тут будет огонь. Реально в полночь? Да, в полночь. Фух, я подумал, скример какой-то будет. Ты мне рассказал вечером, понял? Мне рассказал вечером, ночью. Я теперь боюсь. Он будет увеличиваться, уменьшаться. И, кстати, выйти будет нельзя. Тебе только умирать останется. А выйти из приложения? Выйти из приложения Да тоже нет, нельзя? в Чикенгане умереть только можно. А чё... Он запирает окна и подвал, и вниз, которая. Ага. В общем, напишите в комментарии, ребята, вам нравится... Как ее там, мясная курица? Напишите в комментариях. И да, я никогда этого не просил. И, короче, в этом видео я спрятал 4 пасхалки в виде бургера. Попробуй их найти. Ну и напиши в комментариях тайм-код всех 4 бургер. Но... И да, кстати, хотел сказать вам важную новость. Короче, слушайте. Да. Вот только не пишите, там, не заходите в комментариях и не пишите. Фу, ты сплагиате уроки баба, там, не знаю, бла-бла-бла. Но это всего лишь один раз, ребят. Но, Два раза. В смысле 2 раза? Когда, вот помнишь, ты... Почти! Давай договаривай. Так вот, помнишь, вот когда у нас были прятки в очень маленьком пространстве, котором сером, ты тоже сказал 4 пасхалки в виде кристалька. А это, кстати, вы не знаете это видео, это просто удаленное видео из моего канала. Это не удаленное, даже и не загрузилось в YouTube. И почти я поставил вот пленка. Ну что, он призвался? Не знаю. Ну, мы сейчас будем искать его. Хорошо, что это не карта, где нужно собирать секретные документы. Так, Андрей, ну давай мы не будем это делать. Давай попробуй. Не сейчас, а прямо сейчас. Давай, все, убирай все и не спам ничего, понял? Готов? Он в некоторых шансах он появится. А некоторых не... В некоторых нет. Не понял. В смысле? Что-то черное было. Черное? Что так быстро призывалось оно? Там было что-то черное. Когда мы призывали глазоеда, кстати, это самое популярное видео из страшилок, да. И там уже почти все... Чикенгане. Свинка встала! Ага. Ну так и не договорил, ребят. Что это самое страшное видео в Чикенгане. Это, кстати, очень популярное стало уже. Сначала было про SCP-890, но теперь уже глазоед уже опережает. Он встал второй раз. И так эпично еще. Так, я Не сейчас понял. буду наблюдать. Так,
прямо сейчас я пойду вот эту вот... Подожди, Вот этот вот трехэтажный дом? там кто-то в окне сейчас был. В смысле? А Как здесь... будто бы там свинья была, вот такая вот. Вот Ты- так вот. А чё, почему я не видел? И сразу же пропала. А почему я этого не видел? Вот прям вот так что выглянуло. Так, Окно. подождите. Мне кажется... Го! Этот Тулчикен призвал... Ой. У меня Тулчикен призвался. Все, Тулчикен призвался. Я его только что сейчас видел. Он очень страшный, Андрей. Так что постарайся не обделаться, понял? Потому что он очень страшный. Раньше я думал, что это какой-то вообще фейк. Просто самый жуткий был. Кстати, ребята, вы знаете, то, что если... Вот сейчас дайте немножечко времени. Вот, если взять из этих какого-то любого, ну там, и стекло, то вот посмотрите, я с арбалета стреляю. Вот такого размера стрела, запомните. Вот такого. Ну давай уже показывай. О, удлинились, вау. Ого, вот это стрела. Все, убираем. Стой, меня... Все, убираем и дальше будем искать этот миф. А что с часами? В смысле, что с часами? Почему у них такая стрелка странная? А я хочу сейчас посмотреть. Подожди секунду. Ребят, напишите в комментариях, это что такое? Это обновление такое? Или просто часы взбесились? Так, все. Так, ищем. Ребят, напишите в комментариях, у вас получилось призвать его? О, сзади меня это мясная курочка. Что? Кто? Откуда он заспавнился? А, ты его заспавнил, что ли? Нет. Признавайся, это ты его заспавнил? Нет. Я тебе не верю, ты его заспавнил. Тулчикен не призывает такое, понял? Сам сделал и спалился, сам сделал и спалился. Так, что-то мне это уже не нравится. Тихо. Опа, гитара лежит. Я просто не знаю, что Тулчикен призовет. Я там что-то видел черное. Да это я. Да это не ты. У него длинные руки и ноги. Это Тулчикен. Все. Он уже призвался. Это уже очевидно. Да. Что? Кто? Чё? Там что-то очень черное сзади меня было. Ё-моё. Слушай, ты очень похож на Тулчикена. У него такой же скин. Не, у него черное, как у меня тогда. Угу. Когда мы прозвали глаза. И да. То что-то в поводке зеленый было. Ну-ка. О, господи. Так, нужно срочно спрятаться где-то. Я за поводки. А я в каком-то доме. Давайте я прямо сейчас камеры расставлю. Да, камеры лучше всего поставить. Так, самая главная камера это вот здесь, где скриншот был поставлен. Во. Так, вот сюда мы поставим камеру. Так, нужно еще такие 3. Нужно еще такие 3. Кто-то прошел. Так, Андрей, я тебе не верю, ты все время врешь. Я Так. не вру никогда. Ага, никогда. Так, Я сейчас не совру. У меня вот такие вот монстры, которые вот 49-й в моей попе. ну ладно, все. Это правда. Монитор, где я его поставил? Не понял. Ну-ка. Господи, это плачущая курица была. В смысле плачущая курица? Ой, бля. Да. И это был мясная курица, да. Так плачущая или мясная? Мясная. Что-то ты меня пугаешь все время, а? Так, вот сюда поставим мы здесь монитор, и я буду следить за этим Тулчикеном. Так, следующий монитор я поставлю вот сюда. Я там заспомнил Чикена. Он может подумать, что это какой-то из нас кто-то. Да, и крови добавь. Крови надо добавить чуть-чуть.
Так, Нет, крови не надо добавлять. камера! Давай, не могу. Да, с твоим смехом уж на людям не попадаться, понял? Так, запомни, я его поставил вот так вот. Короче, идем прямо сейчас на 3-й этаж, вот этот большой дом. Вот, посмотри, я оставил вот так чикена, посмотри. Ты это, нормально поставь, чтобы он меня не пугал. А вот поставлю, чтобы он тебя напугал. Да ладно, пошучу. Так, так, и 3-я камера мы поставим куда-то. Слушай, а давай еще сделаем вышку. В смысле вышку? Мы можем подлететь, что если при очень тяжелых ситуациях, вот она, вышка. И здесь камеру поставить можно. Следующая камера мы его сюда поставим, да. Где-то здесь был, здесь 3-й скриншот. Хотя, Сзади. давайте не здесь. Сзади. Давайте не здесь, а вот сюда поставим мы. Ой, что-то меня так напугал. Подумал, это Тул Чикен. Вот посмотри, вон туда пойдем, вот на эту вышку. Не! Там можно камеру поставить на весь город. Не, а хотя... Слушай, гений! У нас растет гений. Что я наделал? Вот что я наделал, ребят? Вот Дурак. я вообще что-то не догоняю. Я только что взорвал камеру. Не Точнее, понял. выстрелил в камеру. Что Не там? понял. Ну? Чикен сдвин... Кто-то чикена кинул. Это ты кинул? Ой, до этого он стоял вот тут. Да? И вот так нормальным. Сейчас. Это ты сдвинул? Нет. Ну ладно, с тобой очень тяжело мифы расследовать. Так, вот давайте вот сюда поставим камеру, так уж и быть, вот сюда поставим. Да, и она будет смотреть за всеми. Так, не смешно уже. Фух. Основная задача выполнена. Так, давайте забригатируемся. Вот здесь проход. Ой. Давай, проходи. Так, бригадируемся. Не, давай вместе сходим, посмотрим. Хорошо, Не, хватит. точнее, сходи посмотри, я по камерам пока послежу. Нет, так, не, а давай ты иди, потому что я тоже хочу посмотреть. Так, давайте посмотрим на скриншоте. Так, надо поставить как-то ровно камеру, чтобы... Так, и смотрим. В Появится... следующий раз ты пойдешь. Так, Не понял. о, я тебя вижу. Сейчас вот эта лапка... Сзади! Андрей, он там был, он там реально был. Я тебе верю. Андрей, вот видео покажу, понял? Ты где? Спрыгивай ко мне. Да я боюсь, Андрей. Не боись, я сам боюсь. Да-да-да. Так, ну, и чё, хочешь рассказать? Я сейчас видел вот эта лапка, там было лицо Тучкина. Ах ты, ну ок. А может через низ пойдем? Нет. Так, смотрим в эту камеру. Опачки, а вот и он. А вот и он. Короче, я там заметил во второй камере... Ты чё меня так пугаешь? Чё? Не понял. Господи, напугал от меня. Что, этот? Горилыч. Он двигается. Так это же я двигаю, Андрей. Да ладно, это же я никому. Это горилла какая-то некрасивая. Лучше пусть она отправляется в космос там, чтобы ее Тул Чикен съел. Если вам жалко эту макаку, то соболезную вам. Так, ну чё, уже что-то уже прибавляется, это уже верение в этот миф. А что у тебя там на полу? На полу? Что? Пиксели? Нет. Ой. Тихо, давайте посмотрим вот сюда. Дим, а что у тебя там на полу? На полу? Я не знаю, что там. Ну, чё? Может быть, посмотри на полу. Что на полу? Ой. Андрей. Хватит.
Короче, вот здесь посмотрим сейчас. Ой, там какой-то скример был. Она прямо посмотрела меня в камеру. Там появилось очень страшное лицо и... Да блин, да хватит мне так пугать. Ты все Там равно... в окне кто-то был. Да, Андрей, она не появляется там. Так, давайте посмотрим прямо сейчас вон туда. К тому вот этому скриншоту. Я пока Тихо. покажу. Ой, боже, боже мой, быстрее, в камеру, точнее не в камеру, а вот эту, в дом, срочно. Я его, прямо он побежал за мной. Он выскочил из угла, мне кажется. Он тоже появляется как картинка. Он появляется как картинка, он прямо сейчас бежит за мной. Тихо, я спрятался, я спрятался, я спрятался. Так, Я тихо. скрин сделал. Скрин сделал. Там был Чикен. Реально? Как в том скрине. В третьем или во втором? Или в самом первом, который самый популярный? Самый популярный. Вот тут он появился. Прямо там, что ли? Да, вот тут камера у тебя. Не, это уже так дело не пойдет. Ну ладно, мы будем прощаться, потому что время уже подошло к концу. Не забудьте ставить лайки, и подписываться на мой канал. Сегодня... Помогите! Короче, мы сегодня призвали Тулчикина, это очень страшно было. Но всем пока и до новых встреч.